Привет, друзья! Но сегодня мы снова на рыбалочке. Сегодня поехали с Виталием попробовать окушка половить. Такое озеро называется Малмхён, недалеко от Стокгольма. Я вот только-только приехал, а Виталик уже здесь сидит. Говорит, что окушка уже можно наловить. И вот поставил уже несколько жерлиц. Сейчас будем смотреть, как это будет работать. Виталий, поздоровайся с публикой. Всем Вот, привет. как у тебя рыбалочка? Нормально, поводки готовы. Поводки крутишь, ну ясненько. Ладно, попробую и я что-нибудь постебать. Так, ну что, давайте попробуем. Первый забросик. Вот такая вот мормышечка. Пару червячков беленьких. Посмотрим, что за глубина здесь. Ну, вроде берег, как глубина хорошая. О, вот. Вот наша глубина. Давайте попробуем, что на глубине у нас. Виталика уже получилось окушков половить. Говорит, сразу клевать начали. Что уже даже на жерлицу есть кого поставить. Я вот пришел, и что-то у меня ничего не клюет. Надо будет потом посмотреть, какие у него мормышки, на что он ловил. Ну вот, выстрельнула первая жерлица. Сейчас посмотрим, что это. Щучка или ветер. Ну давай попробуй, посмотри. Ну ничего не отматывает вроде. Ну, видишь, у меня это плохо сделано. Да, ложная тревога. Ну вот, мы уже двигаемся так потихоньку вдоль берега. Что-то пока не найти окуня. Там парочка окушков было и всего лишь-то. Будем двигаться немного так вдоль берега, искать его. Ну да. Так, ну что, начал? О, что-то поклевывает. Да. Да, есть. Вторая рыбка. Ну, вот такой вот мини-окунечек. Мы его отпустим. Лови, рыбка. Так, ну вот выстрелил еще один флажочек. Пойдем проверим его. Ложная, не ложная тревога. Надо догонять. Бежим. Бежим. Уже довольно-таки далеко ушли. И вот там подальше уже какие-то поклевочки нашли. Надо будет и вещи забрать отсюда. Ну что, опять ложная? А? Полная вымотка. Ох ты, давай. Что-то есть? Что-то есть. Бьется. Нет, не бьется. Хорошее что-то. Сейчас мы приготовим мега руку на всякий случай. Так, грузик вижу. Щучка. Небольшая.
Ну как не больше? А, нет, слушай, нормально, килограммчик, больше килограммовая точно. Вести. Ну давай, морда. Хорошо заглотнула. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Она хорошо сожрала. Бля, херу знает. Может за это тянуть спокойно. Ой, хорошенькая щучечка. Ничего, бля. Да, ну что, Виталий с почином. Спасибо, Сергей. Ух, Видишь? такая килограммчик до 1,5. Опять начались поклевочки. Прозевал. Прозевал. И вообще нет смысла было. Да что ж такое? Нам как раз нужен маленький малечек. Давай. Так, ну насадила опарыша, проверим, не ушел ли он. Это кушочек. Стучи. Ну да, нормально так захавала. Такая подводка, и так полтора точно. Отошел окунек. Да, я думаю, двоечка может. Ну, короче, до 2. А тут сейчас было, клевало хорошо так. Вытащила, у меня опарыша не было. Попер. Поменял луночку, красноперочка поперла. Ну, давайте посмотрим, как она. Сразу, не сразу. Стайка пришла или не стайка. Ну, уже 3 рыбки быстренько поймал. Ну вот, как на камеру, так она не хочет клевать. А нет, что-то подергивает. Да, вот еще одна. Вот такие небольшие. Приходит окунек, уходит окунек. Немного погуляем, погуляем. Возвращаемся обратно, и он уже опять здесь. Было пару поклевочек. Но очень слабенько. Очень слабенько. Но главное не рыба, главное процесс. Ну, давайте пробовать дальше. Конечно, окунька хотелось бы. Или как минимум еще меньше красноперочку, чтобы поставить на живца. Ну или покрупнее красноперочку. Такая мелкая. Ну давай. Дербань. Так, видно, там не видно. Видно.
Бегаем по лункам. Опа. Что-то есть. Мизерный окушочек. Давай, цепляйся. Опять начались какие-то поклевочки. Скорее всего, опять маленький окунечек. Ну, давай. Не хочет больше. Ну как у тебя, Виталий? Да, мелкий окунь. На балансир ловишь? Видишь, балансира, да. Ну ясно. Ну вот такая вот у нас рыбалочка сегодня. Вот с такими вот условиями. Температура воздуха около нуля. Идет такой снег. И как только он долетает до нас, превращается в воду. Костюмы все уже мокрые снаружи. Ну а мы не унываем. Немножко половим, уже поедем. Сегодня у нас была такая, грубо говоря, проверочка. Были на форель, теперь проверили на окуня. Здесь на озере маленький окунь берет. В следующий раз поедем на какую-то морскую воду. Там окушок должен быть поболее. Пару раз клюнула, чик и все. Ну вот и все. Закончили мы на сегодняшний день рыбалочку. Жерлица больше не сработала. Рыбка плывет с пробитой спиной дальше плавать. А мы собираемся домой. Виталик, как ты остался сегодня? Доволен рыбалкой? Ну, в принципе, неплохо. Для проверочки нормально. И одна оборвалась, что-то непонятно. Что, наверное, снасть какая-то была. Не до конца сделано хорошо. И при том живец тоже такой был довольно-таки крупный. Ну все, давайте до следующей рыбалки. Пока-пока.